Опять гаишники стоят. Сейчас подойдут, дербанить будут. К водителю подходите. К водителю подходите. Добрый день. Причина остановки. Что у вас? Рейд какой или план? Перехват, смотрю. Всех останавливаете. Давайте договоримся. Я вам печенюхи, еду дальше. Добро? Давай. Держи тебе. На тебе, друг. На, не ругайтесь. Взятки всем дам. Чё ругаетесь-то? А? Мишаньки. Ты хорошие вы. Большие ребята. Держи еще. Все, не ругайтесь. Ну давайте. Доброй охоты вам, косолапые.